Как коренной киевлянин, тебе что-то сегодня в сердце щемило, когда ты выступал против Динамо Киев в своей новой команде? Ну, возможно, чуть-чуть щемило перед игрой, но когда вышли на поле, уже все перестало щемить, надо было свои обязанности делать хорошо. Вот. К сожалению, проиграли мы сегодня, поэтому... Прокомментирую игру. Было очень много фоловов, очень много нервов. В связи с чем это связано? Ну, я, конечно, не люблю это, наверное, неправильно говорить, но мне действительно показалось со стороны, что сегодня арбитр немного не соответствовал уровню матча. Ну, не хочу ничего плохого на него сказать, просто так показалось, потому что все мелкие фолы, все свистелось, и это где-то убивало такой достаточно высокий ритм футбола, мне кажется. Лудогорец ну, да, показал ту игру, которую хотел? Ну, мы и старались показывать эту игру. В принципе, до удаления игра была достаточно равная. Мы забили, и Киев забил. Поэтому хорошая была игра, насыщенная, но потом это удаление, оно, конечно, все карты для нашей команды смешало уже.